Рафон на парламентському телеканалі Рада триває. Нагадаю глядачам, що зараз продовжуються перемовини у кабінеті спікера із лідерами усіх політичних фракцій, і офіційно оголошена перерва у сесійній залі. Ми продовжуємо прямі включення із кулуарів Верховної Ради України і продовжуємо інформувати вас про те, власне, що відбувається зараз. Отже, наш наступний співрозмовник, народний депутат України Микола Левченко, представник фракції партії «Регіон», Вітаю вас, пане Миколо. Чи є у вас вже якась інформація на цю годину? Власне, з яких питань, які мають бути сьогодні на порядку денному, вдалося вже домовитися між більшістю та опозицією. Ну, у нас інформація іноді у депутатів може бути навіть менше, ніж у вас, у журналістів. Ви зачастую знаєте більше і більш оперативно отримуєте інформацію. То, що можна сказати, вже утвердительно, що власть. И президент, и правительство идет на уступки, идет на компромисс идет на компромисс оппозиции, которая представляет определенную часть общества, а не на уступки радикалам, экстремистам, которые сегодня громят город Киев и атакуют сотрудников внутренних войск и сотрудников Беркута. Уступки оппозиции и части общества в виде должности премьер-министра, вице-премьера – это, с одной стороны, со стороны власти это уступка, но со стороны оппозиции это надо понимать, что это ответственность. Это ответственность, которую должны взять на себя оппозиционеры, нести ответственность за свои слова знать, что сумеют управлять экономикой, знать, что сумеют помочь людям и от слов перейти к делу. И теперь весь вопрос, вся главная интрига сегодня в обществе, согласятся ли лидеры оппозиции взять на себя такую ответственность, что для них будет дороже, их рейтинги или же судьбы людей, людей, которых они реально смогут помочь, если они, конечно, умеют управлять страной. Вот в этом вся, вся интрига. Загалом, как ваша фракция партии регионов приняла заяву Миколы Азарова про отставку? Я, я тоже слышал такое заявление. Я его, пока, к сожалению, не видел этого заявления. Но я в любом случае воспринимаю это положительно, если это часть уступок, часть, часть переговоров, на которые мы идем ради того, чтобы спасти, сохранить жизни людей, чтобы на Майдане в центре Киева больше не пострадал и не погиб ни один человек, никакая должность, никакое правительство, никакое большинство не имеет цены перед человеческой жизнью. Поэтому надо идти на любые уступки, на любые компромиссы, для того, чтобы договариваться, брать ответственность вместе за всю страну и работать над экономикой, над улучшением социального уровня жизни. Я думаю, что очень правильное предложение было и Яценюку как лидеру самой большой парламентской оппозиционной фракции возглавить правительство. И логичное, вполне логичное предложение Виталию Кличко стать вице-премьером по гуманитарным вопросам, так как это пенсии, заработные платы, стипендии, это социально незащищенные семьи, многодетные семьи. Это все те проблемы, которые сегодня накопились в обществе. Виталий Кличко как лидер оппозиционной фракции очень много об этом говорит, много советует, говорит, что он знает, как решать эти проблемы. Конечно, если он согласится и возьмет на себя ответственность, это поможет очень многим людям. Но опять-таки, я повторюсь, вся интрига сегодняшнего дня в том, возьмет ли на себя ответственность оппозиция, ответственность за страну, есть ли у них смелость, есть ли у них возможность это сделать. за розмову. нагадаю, що позицію фракції партії регіонів народний депутат України Микола Левченко.